Задачу выполнили, конечно, пришли дальше, но, наверное, игра заставляет желать лучшего. Не все сегодня получалось. Возможно, в плане психологии немножко перегорели, но ну, как-то все чувствовали себя. Мне не, не, 20 лет, что вы ждете от меня все время хороших игр. У нас большой, большой контратак не получилось. Но... Мы выиграли, и результат сегодня это главное. Отсутствие двух игроков Милевского и Кравца в составе вот это повлияло на такой как вы, был здесь? вы знаете, у нас не такая большая э, обойма, но с другой стороны клуб, который ставит перед собой максимальные задачи, который стремится выигрывать у всех турниров, которые принимает участие, э, потери одного или двух игроков не должно сказываться. На мой взгляд что нас где-то не хватило. Нас явно не хватило Милевского, у нас явно не хватило Кчериди, у нас явно не хватило Кравца, который должен был. У нас тоже обойма сегодня была очень и очень ограничена. Да, мы осторожничали. Тут ни для кого не секрет, осторожничали. Потому что, еще раз я повторяю, мы играли против очень и очень сильных команд.